продажи закрытия сезона открытой воды 2021. Ветрено очень, волна дурачая. Вообще мотыляет в моей шлюпке тут сильно. Уже прямо немножко поднадоело. Время к обеду. Надо обедать. Выплывать куда-то надо на берег, а куда? Нигде не выплывешь. Все заросшее. Тут выплыть, чтобы так вместо 4-5 есть и все. Блин, аж в лодке шатает. Прохладно уже, на 8 одежек. Есть немножко, конечно. Словил ногу, как говорится. Но попробовать еще нужно пообедать как-нибудь или на берег выплыть, отдохнуть чуть. Еще все-таки приехал издалека. Попробовать надо половить все-таки, несмотря на волну. Не знаю, водоем огромный. Где ее искать? Глубокий. В каком месте? Еще даже трава вот есть не села. Над травой или, ну, волна мешает сильно, очень сильно. Ну, посмотрим. Надо совершить обед. Холодно уже вообще. Надо попробовать костерчик маленький разжечь. Потому что уже холодно очень. Руки погреть чудо. А то так и сало не полезет. Старое кострище здесь. Попытаемся сейчас из веточек разжечь. Просто для согрева рук. Такая она осенняя рыбалка. Когда уже руки не берут. Кажется снаружи, что тепло. На самом деле дубняк уже конкретный. Сейчас вот попробуем разжечь. Всякие попробуем. В общем, сейчас где-то у меня спички были. Попробуем разжечь. Сырость, блин, надо как-то коленками, чтобы на земле не стоять. Собираюсь все купить охотничьи спички, чтобы, блин, хотя бы пламя добыть как следует. И все никак. Сейчас вот попробуем зажечь. Да. Не так-то просто все это. Ну, сейчас у меня тут есть кусочек газеты. Сейчас попробуем его чуть-чуть поджечь. Потому что чую, что так не получится. А, там пламя есть. О, попытаемся. Не оттуда я ее
начал зажигать. О. Ветрено, конечно, очень. Прямо ветрено. С виду дрова вроде бы сухие. А начни ломать ветка, она жилистая. Вот сухая дровина, сухая. Ну вот этот отломится, а дальше уже что значит около водоема дрова сырые. Много я тут нажигать не собираюсь, просто сейчас чуть-чуть жарку. Погреть руки. И все. И будем обедать. Костерчик мой разгорается. Вообще полыхает ветер, вон какой. Пожароопасно сейчас уже все сыро после дождя, после мороза. Я не думаю, что... Я вон то пробовал костер зажечь камышом. Камыша нарвал, думаю, сейчас камышом. Да хрен там он. Не загорается, тлеет. Так, ладно, сейчас харчишки разложим и будем обедать. Так, пробуем кушать. Дощечка. Скумбрия. Люблю такую консервочку. Прям как-то нравится. Я ее катаю на рыбалке уже какой раз. А съесть все не могу. Наверное, сейчас я вточу. Где-то у меня даже должна быть или вилочка, или ложка, или и то, и другое. Точно есть. Вот. Ложечка, вилка. Хлебушек есть у нас.
Сейчас мы его сюда намокаем. Будем кушать. Костерчик у нас горит. Замечательно все так. Вкусненько. Вот. Кофейку нальем. У нас тут немножко почему-то пролился. Есть луковинка, которую тоже надо почистить. Это все в костерчик. Так. Замечательно на природе так все это полопать. Это костерчик уже догорает. Костерчик это. Чуть раз все горел. Все, приятного аппетита, буду кушать. Ну вот, перекусил. Попил горячего чайку. И жить легче стало. Сейчас дождусь, пока костерчик прогорит. И попробую еще рыбку половить, поплавать. Ветрено, конечно. Но я сейчас пытаюсь с подветренной стороны как бы за камышики немножко. Вот тут вот камышек как затишку дает. И попытаюсь здесь немножко побросать. Воблеры всякие, плесенки. Есть он там, конечно, у меня уже улов. Пару щучек поймал. Но для того, чтобы рыбалка состоялась, хотя бы 3 рыбины надо. И тогда закрытие сезона открытой воды. Пойду смотреть кострище. Сейчас я ее немножко немножечко. Так, раз. Палочки эти догорят. И все. Буквально минутное дело. И будем немножко вот так вот я. Будем рыбалить дальше. Погодка сегодня, последние теплые дни. Вот сегодня и вроде бы там завтра по прогнозу что-то подобное.
Мороз, мороз, мороз и мороз. Уже сегодня, конечно, холодно, довольно-таки холодно. Но солнышко выглянуло и потеплее немножко. Выплыл я вообще не там, где заплывала у меня машина. Вон стоит там, за перешейком. Ну, куда ветром снесло, там и выплыл. Рыбаки было еще тут 2 рыбака, ну уехали. Они с утра ловили. А я вот, что это получается, целый день, как обычно. Тут вот еще даже одуванчики есть. А вы говорите, зима. Какая зима? Одуванчики. Вот они цветут. Так, костерчик мой догорает. Все, надо убирать харчишки. И щука от нетерпения берега грызет. Надо пробовать ловить, ребята. Чем больше, говорит, снасть находится в воде, тем больше вероятность поклевки. Когда снасть на берегу, извините, не клюет. Поэтому берем, пробуем ловить. Вот и закончилась рыбалка моя. День подошел к вечеру. Выплыл я. Ветер успокоился. Практически все достал. Лодку сейчас вот. Рыбалка была трудовая. Это, скорее всего, закрытие сезона, уже говорил я. Ну, вот сейчас покажу, какой у меня результат. Вот то, что я сегодня поймал. Вот. Хорошая щучка попалась. Одна. Да и эти неплохие. Еще одна маленькая сошла. И еще один был удар. Хорошенький такой. И все. Это вот, так сказать, закрытие сезона открытой воды 2021. Все, остается только мне собрать лодку. И все. И можно ехать до дома. Получится, что приеду, наверное, уже по темному. Красивые места. И небо на закате тоже шикарное. Облака уже, можно сказать, со снегом. Послезавтра обещают мороз до 10. Вот такая получилась у меня рыбалка. В принципе, я доволен. Улов хороший, отдых на природе. Все замечательно.